Рад вас приветствовать на своем канале Донецкий сам себе мастер. Пока машина не ломается, слава богу, решил стелепать мангальчик. Вот в таком вот стиле, но еще не придумал по ножкам. Мастерская уже так чуть-чуть поддоделал ремонт, ну еще все в малярке уперлось. Тележечка. Ну да, меня же там удалили то видео на ютубе. Сильно много сквернословил матом. Полуавтомат, кстати говоря, кому интересно, до сих пор работает, мне его хватает. Потом вот этот Техас до сих пор работает, слава богу. И взял себе вот такую цаску трубогиб на Валбересе. Что-то 7 с копеечкой обошелся. Очень удобно по регулировке шайб. Потом вот такой вот углогиб. Взял еще туда же, то есть можно и круглую трубу катать, и профильную, и углы. Стоит фиговиной гнуть. Ну все, в принципе, я не теряюсь. Я всегда на месте. Ковыряюсь своим делом. Да, и что хотел сказать. Что-то я хотел сказать. Всем тем, кто сам ремонтирует свои машины, стремится к саморазвитию, большое уважение и респект. Старайтесь, делайте и не ломайтесь. Все, всем удачи.